Так, что здесь такое? Так, доска, да? Так, теперь надо что сделать? На помощь, короче, тому надо бежать. Так, ну-ка посмотрим сейчас. По карте, короче. Так, он же, короче, назвал. Ага. Заплатить, короче. Нет, заплатить нет, подожди. Так, короче, ладно, идем. А дождь все не перестает. Полночь, короче, не говорил, надо ему помочь. Так, ну давай. Медитация, что у нас? Так, полночь. Так, и... Так, короче, что-то я не помню, здесь был. За дежурство в такую погоду могли бы и доплачивать. Поцелуй меня вкусно. Блин, задание. Тут, блин, проваленный может оказаться. На скачках нет, ласточка нет. Защитить, короче, провалено. Так, выполнена охота за сокровищами. Так, найти спрятанный склад используем. Так, ладно, пойду побегу. Так, вот. Так, что там, не понял. У тебя сегодня плохой день. О, как я в штаны остал.
Так, что здесь посмотреть? Так, это дальше. Сегодня на рынке чудища сожгут. Никакой-то ведьмы. Да пусть себе жгут. Мое себе. Иерарх Хеммельфарт призывал всех жителей явиться на казнь. Да что мне до Хеммельфарта? Он обжора и пьяница. Тише ты! А то, как тебя услышит, еще и третий костер сложит. Это называется вольный город. Теперь тут один только ужас правит. Так, что еще там? Так, бежим, ладно. Как сражаться с мерзостью, которая может принимать разные обличия? Никто не может быть уверен ни в брате своем, ни в отце, ни в супруге. Что это такое? Что это за дела тут такие? Злу не укрыться от священного огня. Огонь осветит его, сожжет, очистит. Сожжет, очистит. Узрите, все пламень милосердия. А тебе, выродок, особый костер. Ты будешь гореть медленно и молить о смерти всеми голосами сразу, как все твои. Я не сделал ничего дурного. Ничего. Я просто хотел жить, как вы. Помогите, люди добрые. Так, что-то нам помочь надо будет. Это ж Доплер. Пипец сжигает людей просто так. Надеюсь, Дуду им не попался. Жженые доплеры смердят совершенно. Очередной приблудный из тебе. А красиво-то как сожгли. Каждый день смотрел. Так, что делать дальше-то, блин, тут я не понял. Угу. Хватит с меня. Стукнуть тебя. Ну попробуй. Здесь служба, не дружба. Так, ладно. Сюда еще добежим, тогда ладно. О, кажись, я же штаны настал. Не любишь серебро, да? Блин, что делать с ним? Да ёб твою мать, бежим. Блин, ну что, нельзя воровать даун? Все, убежал. Ёшкин-маташкин, как от них удрать-то?
исчезли, пока я не потерял терпение. Люблю дождь. Блин, куда я прибежал, непонятно. Ладно, это тех играл. Такую погоду и огонь-то не разгорается. Короче, воровать при них лучше не стоит. Так, ладно. Короче, что-то я так и не могу понять, что сделать. Пойдусь прогуляюсь. Так, и что здесь? Выходим, да, отсюда, значит. О, блин, нифига себе. Место силы. Медальон дрожит. Это место силы. Отлично. Ладно, сохранимся здесь. Так, сохранились, короче, место силы обнаружили. Здесь штаны убийцы. Хочу посмотреть, что за штаны убийцы, блин. Броня, короче, да? 187. 16, 189. Ну ладно, пока не буду брать их. 14 броня. Можно выкинуть. Так, здесь что? Тупик. Отцепись!
еще место силы давай. Давай, двигай. Закрыто. Блин, высоко прыгать, да? Так, дверь есть. Да ё-моё. Короче, ни хрена, надо выходить отсюда. Твою-то медь, опять сюда вышел. Здесь вообще какой-то заблудится, что ли, или что, не понимаю, ни хрена. Так. Так, вот я выбежал. Быстрое перемещение. Так, что это такое? Вот, блин, это капец незадача. Так. Поплыл я туда вручную, блин.
Так, клетка, да, какая-то? Ну-ка, сейчас зайдем сюда. Так, что ты, куда ты? Хрена себе. Да ёп. Блять. Долбаные ублюдки. Блин, тут фигня какая токсичная. Зараза, блин. Так. Так, ясно. Заперто, блин. Короче, понятно. Так, куда нам выходить-то теперь? Заперто. Ну вот, снова дождь. Покуда я на суше, пускай себе льет. Блин, что делать, не знаю.
Так, так, ну-ка. Эх, не повид, проклятие! Добро пожаловать в мою мастерскую. Добротная работа и разумные цены. Я ищу кого-нибудь, кто сумеет изготовить предметы по чертежам мастера. Я никого такого не знаю. По крайней мере, в городе. Был когда-то Хатори, но он отошел от дел. Профессиональное выгорание, понимаешь? Теперь пельмени лепит, но я даже не знаю где. Ем-то я только дома. Смастеришь для меня одну вещицу? Так. Так, короче. Улучшение надо поставить, блин. Так, вот они. Блин, мечи, что ли? Ну ладно, сделаем. Ни хрена, короче. Зря так купил, блин, херню эту, блин. Так, а по карте где этот мечник? Так, хочу его найти, блин. Получается, оружейник один здесь. Пивнарь, блин. Тоже пивнарь. Зараза, чё он мне показался-то? Да хрен с ним, ладно. В этом городе только промокнуть можно за даром. Короче, не знаю, где этот оружейник, блин, которому помочь надо. Сейчас у меня перерыв. Ну я и... влажная. Давайте вы, блин, а то ж темнеет. Мой папка солдат. Так, что за хрень здесь? Не нужно. Вижу снова. Так, дальше идем, фиг с ним. Ё-моё, сколько всего, блин, а. Ёлы-моталы, блин. Заперто. Так, ладно. Где его искать, ума не приложу я, блин, честно сказать.
такую погоду могли бы и доплачивать. Солдат воровать нельзя. Эй, ты! Только что стиранный развесил. Заперто, блин. Фигня какая-то непонятная. Спокойно. Большой тучи, большой дождь. Так, что-то я набегался уже. Так, короче. Разобрем. Пец. Зайдем. Так. Подходи и не стесняйся. За погляд денег не беру, а поглядеть есть на что. Перед тобой коллекция мага Айрамоса. Такой случай выпадает раз в жизни. Как ты добыл эту коллекцию? Ни разу не слыхал о чародее, который по своей воле расстался бы со своими вещами. Айрамоса никто не спрашивал. Его сожгли 2 недели назад. Странно, что артефакты не сгорели вместе с ним. Охотники за колдуньями просто так позволили их продавать? А чего бы нет? Это же самые обыкновенные вещи. Нужны разве что в коллекцию. Для тех, кто понимает. Ну хорошо, как я понимаю, это не совсем обычные предметы. Люди говорят, что каждая из этих вещей — зачарованный ключ. Эти люди не говорят, где замки для этих ключей? К сожалению, нет. Зная я все подробности, я сам бы этим воспользовался. А где жил Айрамос? У него была роскошная резиденция на юге Оксенфурта. Но сейчас она в развалинах. Маг очень дорого продал свою шкуру. Покажи мне свои товары. Так, посмотрим. Это что такое? Для задания, да? Так, еще раз, блядь, дебану нахуй. Все, не буду больше ни хера брать у него. Бывай. Редко. Человек. Его не вырезали, но создали с помощью магии. Жаль, нельзя расспросить об этом Трис. Я не в настроении. Я не в настроении. Я не в настроении. Фи. Заперто, блин.
Мое почтение, сударь. Ножи, бритвы, все наиострейшее, едва поточил. Мне бы подстричься. Как думаешь, справишься? Я не буду стричься. Бывай. Так, и чё, где его искать? Хрен его знает, короче. Вот так. Смелуйся. Эй, ты! Я тебе говорю! В сапогах не хлюпает! Не дури! Не дури! Ты сам напросился. Окружай! Бегу, валю. Как ублюдок, ты посмотри. Козлина. Соберем. Ты куда это пришел? Мастер, не помог бы ты добрым людям? Нам как раз на кружечку не хватает. Мы как-никак коллеги. Вы же мастер-ведьмак, а мы оба мясники. Вы рубите, и мы рубим. Только ведьмакам платят больше. Им ведь и целые деревни скидываются. И богачи грошей не жалеют. Что-то мне попадались злые богачи и неправильные деревни. Ну не заставляй себя упрашивать. Мастер, ведьмаки всяко людям в беде помогают. Я вам лучше помогу, если ничего не дам. Пропустите меня. Но, мастер, вы бы лучше за словами-то следили. То, что мы с вами одного ремесла, еще не значит, что вам все можно. Тише ты. Еще беду нам накличешь. Это же ведьмак. Сойдите с дороги. А вот не сойдем. Я сойду. А мне никто приказывать не будет. Я ведьмака в повиновение могу привести. Потанцуем? Давай. Так. Ну ладно. Есть. Мочканул его. Хватит, мастер, я уже понял. Идите по домам, и чтобы я вас тут не видел. Ну, короче. Так. Ладно, на этой ноте остановимся. Завтра продолжим.